Имитируем то, что мы вышли с машины. Вот, значит, мы вышли, забыли закрыть стекло. Потом раз, закрываем машину. Машина закрылась. На панели мигает лампочка. Как я понял, вот этого встроенного иммобилайзера. Ей нужно отмигать, она мигает 32 раза. Вот. Теперь пробуем. Оно, значит, здесь закрыто. Мы типа вор открываем. И открываем машину снаружи. Моргает кнопочка и срабатывает сигнал. Все работает.